Мартин, настоящая пещера? Не упади. Смотри. Кто боится? אתה לא רואה כלום? Будем плакать. טוב מאוד. אוקיי? תיגעו בקיר. קיר. פה עוד, תראו, כזאת, עוד צורה ועוד צורה. מה שימשה המערה? Мартин, ну как тебе пещера? Что-то маловато. Маловато? Ты еще хочешь побольше? Еще будут пещеры? Мало. Видите, тут стоит человек. Я боюсь там. Мы туда не идем, мы идем в другие пещеры. Идем по другим пещерам. Да, а это могила была. Где? Вот это саркофаг. А я не видел. Вот это, видишь, Все Мартин? было могилами. А потом стали хранить. Видишь, Мартин, это саркофаг, могила была. Косточки, брат, о чем ты говоришь? Здесь народу уже вылазило. Иди. Я тоже? Да. Разрешаешь? Давай, ты, потом я. Мартин, Ну вот обед. сейчас садится бабушка, давай. Как тебе понравилось в пещере? А как ты пойдешь? Я хочу там. Сейчас туда все пойдем, Мартин. Сейчас мы все туда пойдем. אם אתם תהיו ככה, אני האחרון כי לי יש טלפון. הסתרתי שם וקדימה את כל האור. Как тебе пещера, Мартин? לא חבר'ה, רצו, לצאת, אנחנו מחכים לכל הקבוצה. לצאת. Мартин в настоящую пещеру попал. לא הגיעו, לא קורה כמעט תחת שלי. Что? Это потому. Это пыль. אני אחכה לאט. לא, כי יש אנשים שעוד מעט ילכו לפנינו. אנחנו לא... Желательно не кричать здесь. Почему? רגע מתרגלים. Пускай кричит. Кто-то в лосу. Мартин, ты в пещере настоящей? Такие древние колонны. Даже немного нельзя вот как в пещере. Это может быть и дом. Я там. יעני זה קבר? לא רק אחד. תסתכלי כמה. Хочу тут